Ребята и девчата, всем привет! Автомобиль Nissan Juke, первое поколение, вариатор. Клиент позвонил и сообщил, что не может заглушить двигатель. Я был в тот день занят, поэтому он обратился в сторонний автосервис, где ему заглушили двигатель, отключив питание топливного насоса. Со слов владельца, там проверили кнопку включения, проводку, но причину не выяснили и двигатель запустить не смогли, ссылаясь на неисправность электронных блоков управления. Машину доставили сюда на эвакуаторе. Я проверил цепи, отвечающие за запуск двигателя. Все было в исправном состоянии, кроме одного. Все дело оказалось в кнопке включения, а именно в этой части попала какая-то жидкость и сгнили между сгнили дорожки. Вот это и вся причина. Восстанавливаю дорожки, вымываю, и будет все отлично. Ребята, если кто-то знает, как называется это синее вещество на печатной плате, напишите комментарий. Здесь видно, что металлизация в отверстиях полностью отсутствует. Припаял жилки медного провода к дорожкам, продев их в отверстия печатной платы. С обратной стороны срезал жилки заподлицо, чтобы не мешали нажатию кнопки. Впаял плату в корпус. Проверяем! отлично.